Дональд Трамп, кандидат в президенты от Республиканской партии США, вновь оказался в центре скандала. Только на этот раз его уличили в преступном отмывании сотен миллиардов долларов казахстанского экс-мэра Алматы Виктора Храпунова. Расследование Financial Times обнаружило доказательства того, что Трамп был связан с международной сетью по отмыванию денег. Переписка и банковские документы свидетельствуют о связи компании Трампа с семьей казахского бизнесмена, экс-акима Алматы Виктора Храпунова. Агентство CIA News предлагает полный перевод статьи «Грязные деньги, Трамп и казахские связи» в газете Financial Times. По версии издания, Трамп может быть замешан в отмывании грязных денег в секторе недвижимости. Отмечается, что семья Храпунова купила роскошные апартаменты на Манхэттене в башнях, принадлежащих Трампу. И также было замечено участие Храпунова в крупных коммерческих предприятиях с одним из партнеров финансового магната. Алматинские адвокаты сообщили американскому суду еще в марте, что Храпунов и его семья сговорились систематически забирать сотни миллионов долларов государственных активов и отмывать их через сложную сеть банковских счетов и подставные компании в отмывании в Соединенных Штатах. Среди компаний, использованных Храпуновым для отмывания денег, адвокатами назывались 3, каждая из которых была зарегистрирована как общество с ограниченной ответственностью, то есть их собственность можно было легко скрыть.